Виктор Астафьев. Стрижонок Скрип. Маме Стрижихи было очень трудно одной прокормить детей. Но она была хорошая мать. С рассвета и до вечера она носилась над берегом и водой, схватывала на лету мошек, комариков, дождевые капли, приносила их детям, а мальчишки, сидевшие с удочками на берегу, думали, что Стрижиха и все стрижи играют над рекой. Подрос Стрижонок Скрип, у него уже появились перья, и ему все время хотелось есть. Иногда ему удавалось отобрать у братца или сестренки мошку, и тогда они жалобно и недовольно пищали. За это Скрипу попадало от мамы Стрижихи, но ему так хотелось есть, так хотелось есть. А еще ему хотелось выглянуть из норки и посмотреть, что же оно там такое, дальше этого пятнышка света, откуда мама приносит еду и ветряные запахи на крыльях. Пополз Стрижонок Скрип, и чем дальше он полз, перебирая слабыми лапками, тем больше и ярче делался свет. Боязно! Но Скрип был храбрый стрижонок. Он полз и полз. Наверное, он выпал бы из норки и разбился, как разбиваются такие вот неразумные птенцы. Но тут появилась мама Стрижиха, схватила его, уволокла вглубь норки и раз его клювом по голове. Сказала сердито: «Скрип, Скрип!» И еще по голове, и еще по голове. Очень рассердилась мама Стрижиха, очень сильно била Скрипа. Наверное, там за норкой опасно, раз мама Стрижиха так волнуется. Конечно, откуда стрижонку было знать, сколько врагов у маленьких проворных стрижей. Сидит на вершине березы страшный быстрый сокол и подстерегает их. Скоком-прыгом подходит к норкам клюватая ворона. Тихо ползет меж камней черная гадюка. Побольше подрос Скрип, догадываться об этом стал. И делалось ему жутко, когда там за норкой раздавалось пронзительное «тиу». Тогда мама Стрижиха бросала все, даже мошку или каплю воды, и тоже, крикнув грозное «тиу», мчалась из норки. И все стрижи с криком «тиу» высыпали из норок и набрасывались на врага. Пусть этот враг хоть сокол, хоть коршун, хоть кто, пусть он в 100 раз больше стрижей, они все равно не боялись его. Налетали все на него, все как один. Коршун и ворона скорей убирались в лес, а гадюка пряталась под камень и со страху шипела. Однажды мама Стрижиха вылетела на битву с разбойником Соколом. Сокол был не только быстрым, но и хитрым. Он сделал вид, что отступает. Тогда вожак Белое Брюшко дал отбой, крикнув победоносное «тиу». Но мама Стрижиха еще гналась за соколом, чтобы навсегда отвадить его летать к стрижиным норкам. Тут сокол круто развернулся, ударил маму Стрижиху и унес ее в когтях. Только щепотка перьев кружилась в воздухе. Перья упали в воду, и их унесло. Долго ждал Стрижонок Скрип маму. Он звал ее, и братцы, и сестренки тоже звали. Мама не появлялась и не приносила еду. Потускнело пятнышко света. Настала ночь. Все утихло на реке. Утихли стрижи и стрижата, пригретые папами и мамами. И только Стрижонок Скрип и его братья и сестренки были без мамы. Сбились в кучу стрижата, холодно без мамы, голодно. Видно, пропадать придется. Но Скрип еще не знал, какой дружный народ стрижи. Ночью к ним нырнул вожак Белое Брюшко, пощекотал клювом птенцов, обнял их крыльями, и они пригрелись, уснули. А утром в норку Скрипа наведалась соседка Стрижиха и принесла большого комара. Потом залетали еще стрижи и стрижихи и приносили еду и капли воды. А ночью к осиротевшим стрижатам снова прилетел вожак Белое Брюшко. Выросли стрижата, не пропали. Пришла пора покидать им родную норку. Как говорят, становиться на крыло, самим добывать себе пищу и строить свой дом.